1 июня в Украине и во многих других странах мира проходят мероприятия, направленные на привлечение внимания к проблемам и потребностям детей. В Краматорске в День защиты детей провели ряд праздничных мероприятий, среди которых концерт, мастер-классы и конкурсная программа. Как это было, видел корреспондент общественного телевидения Донбасса. чтобы эти дети никогда не видели войны. И сегодняшний день, пусть он будет для них самым ярким, красочным и запоминающимся. В выходные Мариуполь присоединился к всеукраинскому дню велоспорта. 30 мая в городе прошел патриотический велопробег. Около 700 человек проехали по улицам города в желто-синих футболках. Как отметили организаторы акции, среди основных целей события стали не только популяризация велотранспорта и здорового образа жизни. Патриотической символикой, которую принесли участники, местные жители в очередной раз показали, что Мариуполь – это Украина, подчеркивают организаторы. Мы насчитали около 700 человек уже с детьми приехали. То есть культура велосипедного спорта растет. Желание ездить именно на велосипеде тоже. У многих людей, которые здесь находятся, есть личный автотранспорт, автомобили, но тем не менее по выходным они стараются все же ездить на велосипеде, некоторые уже ездят и на работу на велосипеде. То есть такой вклад в здоровый образ жизни, в экологию нашего города и в пропаганду здоровья. Но опять же, патриотизм, вы видите? Ложочки. Ребята, мы специально нарядили половину наших участників синие и желтые майки. Они сегодня в колонії сформировали такой український флаг. То есть ми показуємо, що Маріуполь это Україна, Маріуполь это мирний город, город, который хочет мирно трудиться, развиваться и планировать будущее для себя и для своїх детей. Маріуполь це Україна. Мы повністю підтримуємо цей девиз. Маріуполь це Україна. Ось у нас це повністю задовольняє, і ніяких у нас у цьому. і не здоровий спосіб життя. і здоровий спосіб всі сідоми і їздили. В то время как общественные активисты продолжают критиковать пропускную систему в зоне АТО, а чиновники вносить новые поправки, украинские граждане продолжают месяцами стоять в очереди на получение пропуска. Журналисты общественного телевидения Донбасса пообщались с людьми, которые пытаются получить разрешение пересечь линию разграничения, и узнали, на какие жертвы ради этого им приходится идти уже получили? нет, пытаемся уже три месяца пытаемся. а сколько обещали вообще вот ждать? кого? о, тут можно подойти сюда. Подойти. это сегодня еще мало людей. тут такое бывает, что нельзя подойти даже сюда. да, туда идите, спрашиваю. я три раза да. приезжала, три раза да. уходила ни с чем. не могу получить. сколько раз приходится приезжать вот сюда? ну вот я вот приехала уже третий раз, со Святогорска. А теперь назад, во сколько уехать, неизвестно, насколько мы назад уедем. Людям делают хорошо. Да, нет. Но у вас тут из знакомых делал за деньги пропуск? Это быстрее этого Не, не знаю. мы за не знаем. деньги, мы, мы делали еще не, знаем. Делали. не этого не мы не, не знаем, мы за пытаемся за сделать как денег. положено, а за деньги мы не знаем. Если... Но обещали от 10 дней, да? 10 дней, около 10 дней делается да, пропуск. Да, 30, 30 дней или больше. Так было сказано нам, 30. Я 3 апреля сдала. Я думаю, сегодня хоть сдам документы, Узнаем, уже четвертая не попытка не у меня сегодня будет. Сдам их или нет, не знаю. Стоит отменить пропуска или все-таки это мера безопасности? Отменить. Отменить. Мы люди один, один. Украина, Донецк, там, где он живет, во Львове, это мы одно и то же. Зачем эти пропуска нужны? Для кого? Я вам поясняю. Да, на сегодняшний день... Обработаны 9 апреля заявки, которые подавались 9 апреля, 10 Вот такое вот отставание. 69 тысяч уже выписано пропусков, они готовы к выдаче. С прошлой недели сделали сайтик, где человек может зайти через интернет. На этом сайте есть табличка, номерочек заявочки, он свой ищет. Вот когда сдает документы, его регистрируют и он получает номер заявки. По номеру заявки можно посмотреть, в каком состоянии находится сейчас эта заявка. Готов к выдаче, в работе, в проверке, вот так вот.